Удачная на днях была охота. Легко нашел я логово волков. Волчицу сразу пристрелил я дробью. Загрыз мой пес двоих ее щенков. Уж хвастался жене своей добычей, как вдалеке раздался волчий вой. Но в этот раз какой-то необычный. Он был пропитан горем и тоской. А утром следующего дня, хоть я и сплю довольно крепко, у дома грохот разбудил меня. Я выбежал, в чем был, за дверку. Картина дикая моим глазам пристала. У дома моего стоял огромный волк. Пес на цепи, но цепь не доставала, да и, наверное, помочь бы он не смог. А рядом с ним стояла моя дочка и весело его хвостом играла. Ничем не мог я в этот миг помочь ей, а что в опасности, она не понимала. Мы встретились с волком глазами. Глава семьи той, сразу понял я, и только прошептал губами: «Не трогай, дочь, убей лучше меня». Мои глаза наполнились слезами, и дочь с вопросом: «Папа, что с тобой?» Оставив волчий хвост, тотчас же подбежала, прижала ее к себе одной рукой. А волк ушел, оставив нас в покое, не принеся вреда ни дочери, ни мне, за причиненные ему мной боль и горе, за смерть и волчицы и детей. Он отомстил, но отомстил без крови. Он дал понять, что он сильнее людей. Он передал свое мне чувство боли и дал понять, что я убил его детей.